Киева больше было шансов выиграть. Но если бы не этот штрафной, то я думаю, что бы тяжело было бы Динамо Киеву выиграть этот матч. В принципе, до гола Динамо Киев создал один момент, это что у идеи был, и больше ничего не было опасно. Вся игра проходила в центре поля, борьбы много было, единоборств было, но что такого сильного преимущества со стороны Динамо Киева, то я считаю, его не было. Дениса, ну от гравці Динамо, вони так натякали, що Дніпро приїхав за нічією. Ваша точка зору, який був план на гру, яка ничьєю. Ну, команда ну, не такого плану, щоб приїжджати за нічією. команда приїхала раз... приблизительно розуміли, як треба грати з Динамо, чтобы зіграти удачно. Питалися на контратаках где-то поймати, але не вийшло. На ничего никто не приезжал играть. Приезжали сыграть хорошо против Днепра Киева и добиться положительного результата. А по офсайд, повтор, там до офсайда, полтора метра, а через кильки там? Ну, вы сами все видите. Что, что здесь э, обсуждать, вы возьмите, посмотрите, сколько очков в Днепр потерял из-за судейства.